Крымско-татарском академическом музыкально-драматическом театре «Аншлаг». Здесь представили концерт-интервью «Гонгуль Хазинесе. Сокровищница души». Название премьеры было многообещающим, и она оправдала все ожидания. Уже с первых минут новый формат концерта захватил зрителя. Мына мен қабыма келгендер оларға бір şeyler жеміш мі, конфет мі, не болса evden bir şeyler берерлер. Зритель окунулся в мир воспоминаний крымско-татарских стариков, родившихся в Крыму. Героини интервью из разных регионов делились историями из детства. Воспоминаниями о родине до депортации, рассказывали о жизни на чужбине, вспоминали забытые обычаи и традиции, давали советы молодому поколению. Бірінші мен ласточка бұнда, бірінші мен evim құрдым бұнда. Evvelki мұнда кейін yıllarımız misal asıl başka. Bir-birimiz için hava gibi duracak. Bir-birimize laf aytırmaya şöyle yokacak. Bir Қазақ hayvanı bir laf aytacak olsa, başı nereye kalacak. Одной из героинь Гонгуль Хазинесе Гульнаре Исмаиловой 83 года. Главный ее посыл – чтить традиции, любить родной язык и жить на родине. Ebete sürgünlükte olğandan ne kadar ne olmasın, men Kırım'da bilmesem de bütün isteğim Kırım'a gelmek edi. Vatan deyip bek isteyedim vatanға qaytmağa. Ne kadar yaxşı yaşasan da onda, ama vatanға barmak isteyedim, vatanda yaşamak. Hiçbir vakit vatanını terk etmeyin. Bizlerini mecbur alıp çıktılar. Ama sizlerge bütün şarayetini yaratıp verdiler. Evet, Amerika'da oku, Angliya'da oku. Lekin oz Иванға qayt. Ben şeyde bileyim. Каждая история, каждое воспоминание сопровождалось выступлениями артистов. Известные народные песни в исполнении именитых солистов театра вызывали восторг и гордость. Ильяс Абдукадыров, Мавиле Абкеримова, Арсен Исамидинов, Сервер Кадиров, Зейнеп Вилулаева, Эмине Касара, Раиса Хачатрян и Асан Белялов с трепетом и мастерски представили каждую песню. Формат концерта очень интересен тем, что он идет как интервью. То есть мы сначала будем слушать интервью наших бабушек, которые пережили огромную, трудную жизнь. И подкрепляться это все будет песнями, которые мы готовили усердно для зрителей. Когда я и участвовал в создании этого концерта, и когда мы репетировали, когда были генеральные прогоны, я увидел это как документальный фильм о наших женщинах, о наших бабушках, которые вот в условиях нахождения народа среди других народов, с другой ментальностью, с другими одетами, смогли, несмотря ни на что, сохранить. А вот эти вот мелочи, как делать кубите, как печь курабье, как жарить чебуреки. Конечно же, чувство благодарности женщинам, бабушкам в нынешний момент за то, что они смогли оставить нам нашу татарскость. Яркие костюмы, блестящая игра оркестра, живой звук, хореографические постановки балета – все это вызывало восхищение. Концерт-интервью «Гонгуль Хазинесе» согрел душу каждого зрителя, напомнил о важных вещах, подарил эмоции и душевность. В холле театра после концерта не протолкнуться. Среди гостей люди разного возраста, и все они под большим впечатлением. Təəssüratlar tekrarlanmaz. Sanki balıqqa dalasın. Bitan masallarına, hikayelerine ve ağlattılar. Bu konserti pek beğendik.
Йырчылар да güzel, oyuncular da güzel. Pek куанып отырдық. Очень понравился концерт, было очень интересно наблюдать за разными историями, слушать это, видеть. В особенности было интересно, потому что в этом концерте принимала участие моя Бита. Рассказала очень много о себе, и были некоторые моменты, которые я сама даже не знала и не слышала, хотя проводились беседы частенько дома. Было очень интересно, очень ярко, красочно, вот по-душевному. Suratlarımız bek güzel. Bek güzel emosiyalar aldık. Ramazan ayın o günde bek öyle kıvandık, көңіліміз көтерілді. Öyle yaxşı mevzu hakkında konsert oldu. Analarımızı hepimiz hatırladık. Göz yaşlarımız geldi, yaşlandı evet. Mühim mevzular açıldı. Ana tilimizde her vakit analar gerek saklamak. Kene şunu bir aklımızga düşürdü bu konsert.